Многим кажется, что мой путь там творческий был таким гладким, но он не был гладким. Меня не приняли на приемной коллегии Союза писателей России. Это было убийственное, так сказать, заключение для меня. Была некоторая обида, но я ее пережила. Я никуда не шла, я брала чистый лист бумаги и писала стихи. Есть очень горькие стихи, которые просто нельзя публиковать. Некогда в себе копаться, поет, не поет, талантливый, не талантливый. Ты сегодня представляешь там якутскую литературу. И уровень таланта, уровень возможностей каждого человека, который начинает писать, творить, он разный. Когда-то сказал Сафрон Петрович Данилов, не все деревья в лесу одинаковой высоты. У меня есть свой читатель, который читает меня на своем языке. Я им нужна, они меня понимают. Я и Ахматову переводила, и Бродского переводила, и Пушкина, и Лермонтова. Но только созвучные души могут работать вместе, особенно по переводу. Перевод и проблемы перевода – это, в общем-то, вопросы безопасности в целом даже страны. Я от снега не бегу, я родился на снегу. На меня струилась с неба благодать большого снега. Фестиваль «Благодать большого снега» – это мое детище, которое я задумала в 2012 году. Уже 6 фестивалей прошло для того, чтобы вот эти наши гости в какой-то степени пропагандировали якутскую литературу. Для этого это было задумано. Здравствуйте, в эфире программа «Якутия Лайв», с вами Ирина Ефимова. По словам героини моего сегодняшнего интервью, литература – главное дело всей ее жизни. Она считает, что счастлив тот человек, который смог распознать свое предназначение и самореализоваться. Сегодня у меня в гостях народный поэт Якутии Наталья Харлампиева. Здравствуйте, Наталья Ивановна. Добрый день. Наталья Ивановна, все-таки вы вслед за Ахматовой поэт и писатель, или, согласно веяниям последней моды, можно говорить поэтесса и писательница? Нет, я все-таки поэт и писатель, но этот суффикс, он все-таки предполагает какую-то легковесность. Видимо, не зря Анна Андреевна очень противилась тому, что ее называли поэтессой. Так что поэт – это более ответственно, более добротно и более подходяще для меня, я считаю. Ну вот, кстати, с Анной Андреевной я знаю, что у вас есть связанная история, как вы нашли ее договор с якутским книжным издательством. Ну, я, как всякий поэт, который начинает писать стихи, интересовалась ее творчеством. И я решила посмотреть архив Анны Ахматовой. Ну, с архивом Анны Ахматовой, в общем-то, была беда. И даже крохи от архива сыну не достались, Льву Николаевичу Гумилеву. Ну, это отдельная история. Часть архива сейчас хранится в Пушкинском доме, а часть архива Российской государственной библиотеки имени Салтыкова-Щедрина. Я туда пришла, заказала ее архив, ту часть, которую я хотела посмотреть, потому что я уже знала, что она занималась переводами нашего поэта Леонида Попова, и они были опубликованы, и я хотела посмотреть вот этот период. И обнаружила там грамоту Верховного Совета Якутской АСР в 1957 году, ей врученную. Как раз, видимо, шли дни якутской литературы и искусства в Москве. В это время приглашение на вечер и договор с издательством. Она должна была перевести целую книгу Леонида Попова. Но я не знаю, по каким причинам этого не случилось. Она перевела всего 10 стихотворений. Ну, такой чисто исследовательский интерес у меня возник. И я стала смотреть записи Лидии Чуковской. Она ведь издала огромных 3 тома записки об Анне Ахматовой. И в этих 3 томах каждую беседу свою описывала. И я стала скрупулезно смотреть эти записки и обнаружила там мнение Ахматовой о Леониде Попове. Она прямо вытащила вот эти подсрочники, показала их Чуковской и сказала: видите, какая тут природная сила. Там описывается зима, метель. И она сказала: вот я сейчас перевожу этого якутского поэта, и даже не знаю, получится ли у меня так, как он написал. Все, больше, конечно, ничего, никакого якутского следа в этих записках я не нашла, но то, что я нашла, я считаю, что это, в общем-то, как бы
наше якутское прикосновение к великой Анне Ахматовой тоже много значит. Наталья Ивановна, а кто вот кроме еще Ахматовой, на кого вы вот как-то ориентируетесь в своем творчестве? Ну, это с годами меняется. Таких постоянных, каких бы там закаменевших ориентиров нет. Но Ахматова, она остается практически всегда. Есть мои современницы, с которыми я знакома, с которыми я как-то прошла вот этот литературный путь. Есть такой русский поэт Лидия Григорьева, она меня переводила, Надежда Кондакова. Но это мое поколение, возможно, просто мое мировоззрение, мое отношение к сегодняшним дням где-то совпадает, поэтому, может, они кажутся мне близкими. Для меня вот неизменным в русской поэзии остается Анна Ахматова. Я нахожу какие-то удивительные откровения вдруг у Пушкина, которого, ну, как бы каждый человек знает наперечет. И Семен Данилов, мой любимый поэт, благодаря которому я, в общем-то, стала поэтом, потому что я в школе писала на русском языке. Мое возвращение вот в свое лоно, конечно, это было где-то обусловлено семейным воспитанием, но поэзия Семена Данилова очень много сделала для того, чтобы я стала писать на своем родном языке. Ну, это было где-то лет 18-19, но тем не менее это для меня много значило. Есть вещи, над которыми уже начинаешь задумываться серьезней, и вещи, которые имеют отношение к вечности. Я вот последние годы работаю, ну, сказать, что это большие, крупные поэтические вещи я не могу, но тем не менее вот у меня есть небольшая поэма, которая называется «Про Матерь Азии». Это обращение к Азии. Это размышление о судьбе народа, который некогда с каких-то теплых краев Центральной Азии не считает себя изгнанным, бедным народом. Вот эти вещи, они как бы пишутся не для того, чтобы, ну, поменять тему или же как-то отойти немножко там от каких-то таких чисто женских тем. Они пишутся для того, чтобы, ну, себя обозначить как представителя народа. Может быть, где-то подпереть свой народ в его уважении к самому себе, чтобы он знал, что он там не осколок какой-то, который потерялся в вечности, а все-таки народ, который может собой гордиться. Я тюркского мира осколок седой, но древние корни мои распростерты в степи Кюльтигина, где век золотой знаменами блещет, и волк голубой над каждым трепещет со скаленной мордой. Какие несчастья, какая беда, и непоправимые злые печали заставили предков моих навсегда на север уйти, как уходит вода в чужие невообразимые дали. Когда вы вот начали уже смело, открыто говорить, что это вот мое предназначение? Ну, у нас же принято у якута все-таки, как писатель, у него обязательно в родове есть люди, имеющие отношение к слову. Это или шаманы, или ланхасуты. У вас был дедушка ланхасут? Мой дед был ланхасутом, но я его не застала, поэтому если это и передалось, то, видимо, где-то как генная память, как генетический код. Но осознать себя писателем и поэтом помогло то, что я стала выезжать на какие-то литературные фестивали, на большие встречи, и там представлять якутскую литературу. Это такая огромная ответственность, и некогда в себе копаться, поэт, не поэт, талантливый, не талантливый. Ты сегодня представляешь там якутскую литературу. И вот это чувство долга и ответственности, конечно, на каком-то этапе ты начинаешь себя осознавать писателем, поэтом, ну, которому дано сегодня представлять якутскую литературу. Давайте тогда вернемся к Семену Данилову, которому вы посвятили книгу отдельную. К Семену Петровичу у меня, конечно, особое отношение как к учителю, как к большому поэту, как человеку, который объединил всех якутских писателей вокруг себя. Он же 17 лет был руководителем Союза,
при нем все якутские писатели были проникнуты единым духом. Тот же Кулаковский был переведен на русский язык, тот же Аюнский, чтобы был тоже издан на русском языке. И также, чтобы Алонхо было издано. Многие очень принимали участие в подготовке всех этих переводов. И об этом вот я написала в своей книге. И в какой-то мере я ведь продолжатель его дел не только в поэтическом, творческом плане, но и как руководитель Союза писателей. К слову, я к этой должности абсолютно не стремилась и не думала даже, поскольку я работала главным редактором большой газеты республиканской. Но так случилось, что писатели сочли нужным поставить меня во главе этого союза, и которым я уже руковожу 4-й срок. Когда ушел из жизни Софрон Петрович Данилов в 1993 году, мы в некоторой степени были растеряны, поскольку в 1991 году образовался второй союз, Союз писателей Республики Саха-Якутия. Вот меня часто спрашивают, почему так случилось, и какие там были, так сказать, большие такие антагонизмы или еще какие-то вещи. Вот все-таки проходит какое-то время, 30 лет, как этот союз второй образовался. Ну вот мы живем в этих реалиях вместе, рядом. Я думаю, что в большей степени это было обусловлено тем, что там, в Москве, когда развалился Большой союз писателей СССР, и к власти пришли ярые демократы и либералы, а Союз писателей России во главе с Бондаревым немножко стоял в стороне, занимая более патриотичную, более русскую, так сказать, позицию. В это время... А там был Союз писателей СНГ? Нет, еще он не образовался. Там была группа «Апрель», в которую входили и Акуджава, Евтушенко, Ахмадуллина, там, ну, в общем, все демократично, либерально настроенные люди. Ведь там было время, когда сожгли чучело Евгения Евтушенко перед этим домом Ростова. Накал страстей был очень тяжелым. И в это время у нас здесь тоже как бы шли какие-то политические изменения, ветры дули. И 14 человек, они вышли из Союза писателей Якутии и организовали свой собственный союз и вошли в Международный союз писательских организаций. И возглавлял его Моисей Дмитриевич Ефимов, с которым при его жизни у нас сохранились очень добрые отношения. И я думаю, что это было обусловлено тем, он как-то даже сказал об этом Николаю Алексеевичу Лугинову, он же был ученым секретарем Академии духовности, мы часто очень сталкивались по этим вопросам, ну, делали какое-то вместе общие дела. И он ему сказал, я ведь всегда помню, что Наталья и ты – это ученики Семена Петровича Данилова. Я никогда об этом не забываю, он сказал ему. И даже то неприятие, то недопонимание, которое время от времени возникает между творческими людьми, оно закономерно, поскольку творчество само по себе предполагает соперничество. Без соперничества не бывает. Всегда хочется творческому человеку сделать лучше, чем кто-то сделал до него. И поэтому вот эти вещи, они имеют место быть и сегодня, но это нисколько не делает нас врагами, во всяком случае. Егор Афанасьевич Борисов был очень озадачен тем, чтобы объединить эти два союза. Ну, потому что непонятно же. Он в этом плане где-то сделал правильно, в том, что он создал Ассоциацию писателей Якутии, в которую мы сейчас оба входим. Все вопросы финансирования и все вопросы наград, из-за которых часто там сыр-бор, так сказать. Или там кто войдет в сборник, кто не войдет в сборник. Да, вот эти вещи сейчас решаются в Ассоциации писателей Якутии, и это в какой-то мере нас привело к общему знаменателю. А вот эта ностальгия по советским временам, ну, то есть не секрет ведь, что писатели были такой особой категорией, да, особой кастой, можно сказать, творческой интеллигенции в Советском Союзе. Вот, у них были там дома творчества,
А вы знаете, я ничего этого не застала, потому что как бы я начала это печататься, ну вот первые мои публикации к 1975 году относятся. А в члены Союза писателей меня рекомендовали в 1981 году. Только члены Союза могли пользоваться вот теми благами, которые были, дома творчества, поездки и так далее. А я как бы была там промежуточным звеном до 1981 года. А в 1981 году меня рекомендовали в Союз единогласно. Тогда Союз еще не распался, он был единый, так сказать, такой сильный. А меня не приняли на приемной коллегии Союза писателей России и отложили мое дело до выхода новой книги на русском языке. Это было убийственное, так сказать, заключение для меня. Я стала членом Союза писателей в 1988 году, а я ждала практически 8 лет, пока не вышла новая книга. Но там случились большие метаморфозы с моим продвижением по партийной линии, потом я родила дочь и так далее. В общем, мне было, честно говоря, не до книги на русском языке. И поэтому я стала членом Союза писателей только в 1988 году. А что такое 1988 год? Уже все распадалось. А меня не приняли, там тоже была своя подоплека, как потом я поняла. Моим переводчиком был Яков Козловский. Это известный переводчик, который переводил многих кавказских поэтов, в том числе Расула Гамзатова. В то время была очень большая, крупная, хорошая, настоящая школа русского перевода. И они там внутри себя делились. Переводчикам в то время в центральных издательствах очень хорошо платили. Если выходила книга национального поэта, то 60% гонорара, приличного по тем временам, получал автор, а 40% переводчик. Поэтому, естественно, там шла борьба. И вот где-то там их пути не сошлись. И, собственно говоря, из-за моего переводчика вот меня немножко отодвинули. Но дело в том, что мы тогда переводчиков не выбирали. Моя книга лежала в «Молодой гвардии», я была участницей Всесоюзного совещания молодых писателей в 1979 году, и вот тогда ее рекомендовали к изданию, и там уже были свои прикормленные, как говорится, переводчики, и она попала вот к Якову Козловскому. Ну, я была не против этого, он был замечательный переводчик, его переводы моих тех первых произведений, и сегодня они меня устраивают. Одни из лучших переводов, я считаю. Не все они одинаковы, но, в общем-то, это был настоящий добротный переводчик. Многим кажется, что мой путь там творческий был таким гладким, но он не был гладким, потому что вот эти 8 лет, это были годы сомнений. Если меня не приняли на уровне Москвы, на уровне Союза писателей России, стало быть, я недостаточно талантлива, недостаточно даровита и так далее. То есть вы тогда еще в этих хитросплетениях не разбирались, что вот переводчик… Это я уже все поняла потом. Ну, когда уже стала членом Союза писателей, когда меня единогласно, так сказать, в 1988 году приняли, тогда я вот узнала, что, собственно говоря, вот из-за этого тогда я не прошла. Казалось бы, мелочь, но она имела большое значение для меня. У меня была даже некоторая обида на мой союз, что они меня недостаточно пробивают. Может быть, я была немножко, так сказать, с самого начала избалована и думала, что все это будет идти по накатанной. Была некоторая обида, но я ее пережила, как говорится. Все уходило в стихи, и вообще стихи – это такая вещь, которая для меня помогала выстоять в очень трудных жизненных ситуациях. Вместо того, чтобы идти там, допустим, плакать в уголочке или разбираться с человеком, который тебя обидел или оскорбил, или же несправедливо к тебе отнеслись, то я никуда не шла, я брала чистый лист бумаги и писала стихи. И есть очень горькие стихи, которые просто нельзя публиковать, тем более переводить на русский язык. И это своего рода, видимо, психотерапия, и она присутствует почти у каждого поэта. Потому что потом ты точку зрения меняешь. Оказывается, та ситуация, в которой ты чувствовала себя обиженной, она, в общем-то, и не была такой. Но в ту минуту, чтобы перешагнуть это, надо
разобраться, надо написать. Это, по-моему, есть в творчестве каждого писателя стихи, которые пишутся для себя и складываются в стол. Ну, потом их находят. А потом, возможно, из них что-то может вырасти. Так бывает. Так бывает и у меня. Услышу звук, услышу звон, и сразу с 4 сторон 4 ветра кликнут в стих, знакомых с детских лет, 4 пояса моих от всех житейских бед. Вот эта прекрасная школа русского перевода, она рухнула, когда развалился Советский Союз. И сейчас практически перевод является личным делом каждого отдельного писателя. Он сам должен находить переводчиков. После Якова Козловского меня переводила Лидия Григорьева, вот о которой я упоминала. Она переводила меня очень хорошо. И где-то у нас вот совпадали видение жизни, отношения к людям, к литературе. А потом она после развала Союза уехала жить с мужем в Англию, и все эти связи оборвались. Мы поддерживаем какие-то дружеские связи, но творческие точно оборвались. И после этого у меня не было долго переводчиков, начиная с 90-х годов, где-то, наверное, почти до 2000 года. Я в какой-то мере даже думала, что у меня есть свой читатель, который читает меня на своем языке. Я им нужна, они меня понимают. А переводиться стоит ли вообще переводиться? И я потеряла, возможно, годы. Не искала переводчиков и не работала по этому направлению. Но вот после уже потихоньку меня переводил вот Николай Рачков. Это очень большой поэт, который живет в Санкт-Петербурге. Очень хороший русский поэт. Иван Тертышный, тоже хороший поэт, который меня переводил, но он, к сожалению, ушел из жизни. Ну вот есть сейчас кое-какие переводы, я из них выбираю, смотрю. Но сказать, что вот я нашла своего переводчика, который мог бы совершенно адекватно перевести меня на русский язык, этого нет, к сожалению. Потом вот последние произведения, они достаточно сложные, архаичным таким языком написанные, и они для перевода, в общем-то, представляют достаточную сложность. А вы сами с переводами не экспериментировали, не пытались перевести там Ахматова, свою любимую, на якутский? Нет, я переводы с русского на якутский делаю. Но это тоже один из элементов работы писателя. Когда вдруг упало в душу чье-то слово, и тебе хочется его перевести. Я и Ахматову переводила, и Бродского переводила, и Пушкина, и Лермонтова. Но это не небольшими кусками. А более того, я веду спецкурс в университете свой, поэтическое мастерство. И я всегда пытаюсь и студентам, и молодым писателям говорить о том, что не надо замыкаться в своем этническом пространстве. Замкнутость в этническом пространстве, она мешает развиваться дальше. Поэтому нужно знать как можно больше русскую поэзию, зарубежную поэзию. Если кто не читал Библии и не знает древнегреческих мифов, таким людям вообще становиться писателями нельзя, я говорю. Они, конечно, обижаются, но спросить некоторых, кто такая Медея, они не могут ответить. И как с этим дальше? Это люди, которые собираются в будущем стать писателями. Конечно, эти дела иногда огорчают. Я к тому, что я зачастую даю задания для перевода того же Бродского. Я даю осознанно очень сложные переводы для того, чтобы они достаточно хорошо вникли в русский язык. Это с одной стороны. А с другой стороны, поняли возможности якутского языка. Только вот эти вот две вещи, они могут сделать настоящего переводчика и хороший перевод. Ну, проблема перевода, она будет существовать. Есть еще другая сторона. Вот, допустим, национальные союзные республики, которые стали странами СНГ сегодня, мы же с ними общаемся только на русском языке. Азербайджанцы, казахи, киргизы, да. Мы с ними говорим только на русском языке. Хотя вот я, бывая в Баку или же в Астане, я вижу, что молодежь больше склоняется к английскому языку. У них уже целенаправленная государственная программа, которая идет к этому. Но тем не менее, русский язык – это такой язык, который держит нас вместе. Мы же помним
те советские времена, когда вот Мустай Карим, да, Расул Гамзатов, Давид Кугультинов, Алим Кишоков, вместе с ними наши поэты, они же были известны всему Советскому Союзу. Со времен Абая, там, Сулеймана Стальского и так далее, и так далее. Это была идеология какой-то степени. А сегодня вот этого нет. А когда мы перестаем читать друг друга, ну, аварцы не читают, там, допустим, якутов, буряты тоже уже не читают, татар, да, это уже создает какие-то определенное непонимание у народов. А это очень опасно. Поэтому я, когда говорю, что перевод и проблемы перевода, это, в общем-то, вопросы безопасности в целом даже страны. Потому что на самом деле так. По-моему, не все это понимают. На сегодня в Российской Федерации проблемой перевода национальных литератур на государственном уровне никто не озабочен. Я как-то говорила об этом даже с Толстым, советником Путина. Вот они собирались сделать какую-то большую программу, и вроде бы ее сделали, отдали издательству АГИ, они начали издавать большие антологии национальной поэзии на русском языке и так далее. Но это немножко не то движение, когда дело ограничивается вот этими антологиями. Нужно работать отдельно с каждой республикой и из этих республик, ну, как бы выхватывать, выносить какие-то имена, которые интересны всероссийскому читателю. Но пока никто этим не занимается. Хорошо, давайте поговорим о переводе на английский. У вас ведь... Это случилось совершенно нечаянно. Есть такой человек, зовут его Марат Ахмеджанов. Он живет в Англии, он вообще сам из Узбекистана. У него есть большой фестиваль евразийской литературы, который он проводит ежегодно в Лондоне. Ну, при поддержке там общественных организаций, Тюрксоя и так далее, и так далее. И у него есть открытый конкурс, «Открытая Евразия» называется. Ну, кто угодно вот, может взять и отправить туда свои произведения и участвовать в этом конкурсе. Мы об этом не знали, ну, мало ли на свете существует всевозможных конкурсов непонятных. И он тогда как бы, ну, оставил все свои координаты, и я отправила туда свои стихи. И они там неожиданно, так сказать, Выиграли? Выиграли, причем выигрыш, там он в денежном отношении не вручался победителю, а они издавали книгу. Какой правильный приз в литературном конкурсе? Да, победа в литературном конкурсе, она мне обеспечила выход книги в Лондоне. Я ездила туда на фестиваль, где презентовалась эта книга. Это была книга про Матерь Азия, ведь тюркская вот эта вот тема, евразийская тема. Ну, я была рада выходу этой книги, поскольку, ну, похвастаться таким изданием может не каждый. На сегодня даже ее можно заказать, какой-то даже минимальный тираж, и получить ее снова. Особенно меня это очень устраивает, поскольку сколько бы я там ни заказала, все равно эти книги успевают заканчиваться. И потом не иметь перевода на английский язык и участвовать в каких-то больших, крупных фестивалях, это, ну, нонсенс, надо иметь эту книгу на руках. Поэтому, конечно, в этом плане мне просто повезло. И вот он, Марат Ахмеджанов, был участником нашего фестиваля «Благодать большого снега» в свое время. Я от снега не пеку, я родился на снегу. На меня струилась с неба благодать большого снега. Первый шаг мой был по снегу. Стал на снег я первый раз, и по снегу, как по следу, шел я в школу в первый класс. Снег, он холоден лишь с виду, а дотронешься, он пришел. Вот мы недавно совсем провели 6-й фестиваль «Благодать большого снега». Да, это мое детище, которое я задумала в 2012 году. Уже 6 фестивалей прошло, более 60 участников из разных стран. Для того, чтобы писатели общались, находили друг друга. Ведь только созвучные души могут работать вместе, особенно по переводу.
И я, когда читала стихи Данилова, Семена, и увидела там самого себя, потому что я тоже люблю снег, как же он любит. Слово – это благодать сама. У кого хорошее слово, он богатый человек. К нам приезжали две поэтессы, которые перевели Платона Аюнского на азербайджанский язык и на киргизский язык. Причем издали книгами, без всякого вмешательства там, бюджета, государственных каких-то структур. Чисто вот по литературным связям. Это очень много значит. Я считаю, что это народная дипломатия, которая делает большие дела. Приезжал Вадим Терехин, который является одним из руководителей большого международного движения «Поэзия без границ». И сейчас все, кто участвовал в этом фестивале, они спокойно могут войти вот в это движение «Поэзия без границ». И мы добились своих каких-то целей. Ну вот те же книги, которые изданы в Англии, они через этот фестиваль прошли. А не было бы фестиваля, этого бы не случилось. Потом в Польше, в Варшаве издана антология современной якутской поэзии, а мы их издали у себя, антологию польской поэзии. В Татарстане точно по такой же схеме мы издали антологию якутской поэзии на татарском языке. Сейчас готовится в Казахстане. А про публикации в средствах массовой информации я даже не говорю, очень много. Я почему вспомнила про этот фестиваль, когда мы говорили о молодых, они имеют возможность, общаясь с участниками этого фестиваля, выйти на любой международный уровень. Я от снега не бегу, я родился на снегу, на меня струилась с неба благодать большого снега. Эти строки народного поэта Семена Данилова стали вдохновением и началом огромного международного проекта. Раз в 2 года представители со всего мира вот уже в 6-й раз посещают Якутию. Итогом этих встреч стали десятки изданий и переводов национальных якутских произведений и сборников на разные языки мира. Привела стихотворение «Снег», который символ этого фестиваля на кыргызский язык. И это вышло в этом нашем очень популярном газете «Язык и культура». Алтынай Темирова рассказала о Темирлане Бейшенове, который, проживая в Якутске, на протяжении многих лет самостоятельно изучил якутский язык и издал словарь, в котором представлены якутские слова и словосочетания с переводом на киргизский язык. И он просил редактировать, почитать свое мнение, предисловие написать. И я благословила его, написала предисловие, и вышла эта книга. Многие гости впервые прибыли в Якутию и очень впечатлены снегом в октябре. Я вообще-то снег люблю. Я родом с восточного Казахстана, где родился поэт Абай Кунанбайұлы, великий Мухтар Әуезов. У меня на родине снега тоже много выпадает. В рамках данного мероприятия будут рассмотрены острые проблемы популяризации родного языка среди молодежи и подрастающего поколения, отсутствие переводов национальной литературы на языках мира и сохранение языкового многообразия. Как поэт, как творческий человек, я безмерно рада тому, что мои стихи можно читать не только на русском языке, но на языке братских тюркских народов и других народов, европейских и так далее. Это для нас просто классная возможность, конечно, услышать родной голос на языках других народов. Проводятся дискуссии, встречи, каждый читает стихи на своем языке, и кто-то интересуется, завязываются какие-то творческие связи, переводчики. В какой-то степени будущее вот за такими связями. И фестиваль в этом отношении играет очень большую роль. И я очень благодарна, что наш союз в этом плане поддерживает Северо-Восточный федеральный университет, ну и, конечно, Министерство культуры. Айсен Сергеевич тоже правильно понимает возможности этого фестиваля. Гости фестиваля уверены в том, что в Якутии литературу очень сильно поддерживают и очень сильно ей помогают. А это так или вы так сказали, гости уверены? Такая формулировка? Но мы их не пытаемся разубеждать, потому что даже то, что мы имеем, и имеем возможность проводить такой фестиваль, это действительно много значит. В других регионах, другие регионы даже этим похвастаться не могут. И вообще то, что
в республике придается достаточно большое внимание со стороны государственных органов и к издательским делам, и писательским проблемам, какие есть. И вот таким большим литературным праздником это очень много значит. В любом случае, творческий человек, он всегда нуждается в поддержке для того, чтобы сделать что-то для своего народа, для своего читателя. И уровень таланта, уровень возможностей каждого человека, который начинает писать, творить, он разный. И, как когда-то сказал Софрон Петрович Данилов, не все деревья в лесу одинаковой высоты в тайге. Они разной высоты, и с этим приходится мириться. Точно так же и у писателей. И невозможно сказать, что вот это дерево низенькое никому не нужно. Оно нужно. Возможно, этот маленький поэт имеет своего читателя, в нем нуждаются. Поэтому это вот выражение я считаю достаточно правдивым. Ну что ж, Наталья Ивановна, спасибо вам большое за беседу. Я желаю вам, как это принято говорить, творческих успехов. И самое главное, в якутской литературе больше читателей. Спасибо. Это была программа «Якутия Лайф». Меня зовут Ирина Ефимова. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия.